Приветствую всех на моем канале, с вами Миронова Виктория. Сегодняшний маникюр начинаю со снятия старого материала. Для этого использую твердосплавную фрезу с зеленой маркировкой. Всегда очень жалко снимать рисунки, ведь в них вложена частичка моей души. Ну что же поделать, уже прошло 4 недели и время сменить дизайн. Изначально я снимаю гель-лак с центра ногтевой пластины. Моя фреза направлена сверху вниз, к свободному краю. Когда основная часть материала снята, разворачиваю мою фрезу и очищаю левый край возле кутикулы и боковых валиков. Далее меняю захват пальца и очищаю правую сторону ногтевой пластины. Сглаживаю поверхность ногтя. Этой же фрезой убираю длину. Пилкой 240 грит придаю форму свободному краю. Как же отлично, что в моем арсенале появились металлические основы со сменными файлами. Теперь не нужно думать про индивидуальные пилки для каждого клиента, а особенно как и где их хранить. Маникюр начинаю с раскрытия проксимальной складки. Для этого использую пушер. Чаще всего я использую для очищения ногтевой пластины от птеригия фрезу Пламя, в данном случае с синей маркировкой. Скорость вращения примерно 15 тысяч оборотов. Сначала работаю на форварде. Работу начинаю от середины кутикулы. Захожу в синус и очищаю карман возле бокового валика. Нажав кнопку реверс, моя фреза начинает двигаться в другую сторону. Теперь я обрабатываю противоположную сторону. Бафлю ногтевую пластину. Ножницами срезаю кутикулу. Вы часто спрашиваете, что у меня за инструмент. В данном случае это ножницы от Stylix, линейка эксклюзив. Изначально они были с загнутым носиком, но после очередной заточки стали просто ровными. Но все равно мне удобно ими работать. Маленьким алмазным шариком с красной насечкой шлифую срез после ножниц. Здесь важно помнить, что должен быть правильный захват руки и знать, какой частью шарика можно шлифовать. В ином случае я могу сделать еще больше заусенец. Шлифовку делаю от 5 до 10 тысяч оборотов. Иногда после шарика я еще использую вот такую фрезу, тоже с красной маркировкой. Ею очень круто подбирать мелкие недочеты и отшлифовывать проксимальную складку. Работаю на реверсе, примерно на 5000 оборотов. Очищаю от пыли. Обезжириваю ногтевую пластину и приступаю к покрытию базой. В данном случае я использую базу от Nail Apex. Наношу тонким слоем базовое покрытие на всю ногтевую пластину. И сразу же по мокрому ставлю каплю. Равномерно распределяю ее. Здесь мне в помощь приходит тоненькая кисть. Базовое покрытие наношу конвейерным способом. Если ногти длинные, тогда по одному пальчику. Когда база высохла, приступаю к покрытию цветниками. Сегодня буду использовать гель-лаки Nub номер 33 ярко-бирюзовый и 32 желтый. Бирюзовый цвет отлично ложится даже в один слой. Жаль, что камера не передает сочности оттенка. Но я все же приверженец того, что цветник должен покрываться в 2 слоя. Ну не знаю, мне так что ли спокойнее. Все ногти будут бирюзовыми, а по одному на каждой руке перекрою желтым гель-лаком. Также на желтых буду рисовать силуэты женщин. Рисунок будет довольно необычным и нестандартным. Рисую, как всегда, гель-лаками и только для тонких линий использую черную гель-краску.
Когда дизайн готов, перекрываю ногти топом без липкого слоя. Вот такой смелый и неординарный дизайн у меня получился сегодня. На эту работу у меня ушло примерно 2,5 часа. Ну конечно, если вам было полезно мое видео, ставьте лайки и не забывайте подписываться на мой канал. До встречи в новом выпуске.